Афганистан навек в моей душе, и тишина тревожная в Кабуле, и выстрелы на дальнем рубеже, и детский плач в разбуженном ауле. В моей душе живет Афганистан, ведь там мои друзья навек уснули, там мой комбат, скончавшийся от ран, там свист последней прилетевшей пули. В моих глазах в ночи горит пожар, когда горят дома, сады и даже горы, пылает хост и древний Кандагар. И тот пожар я потушу не скоро, когда в руках горячий автомат. Тогда душа покрыта вся коростой, и из ущелья нет пути назад. Убить и стать там было очень просто. Ночами снятся горы и пески, и просыпаясь вдруг от дикой боли, как будто кровь из раненной руки течет, и я один на мертвом поле. Нет, не умрет в душе Афганистан, ведь там мои друзья навек уснули, там мой комбат, скончавшийся от ран, и свист последний, прилетевший пулей.